Пытаемся подобрать рисунок. Получается, вот у нас две одинаковых плиты, вот мы их перевернули, получается, одну. И вот как бы рисунок и вроде как и сходится даже. То есть вот замечена такая тенденция, когда плитку переворачиваешь, эти две одинаковых берешь, одну переворачиваешь, и получается у нас такой вот рисунок. Причем, если их переставить местами, получается тоже как будто бы исходится. Ну, так видно, что это две одинаковых плиты. Ну и в том случае тоже видно, что это две одинаковых плиты. То есть, ну вот как-то так.